Нинка 38 артикул. Как всегда, беспокоящие меня стуки, призвуки и всякая такая штуковина. Ну и вот. Слышу такой похожий на щелчок, но не совсем мешающий шум. Опускаемся ниже. И вот видим, вот она. Два шпиллера друг от друга. Вот. Раз, оп. Вот в этот вот момент. То есть они друг к дружке наклонены. И это нужно просто устранить. Сейчас я буду снимать и поставлю их на место. Снял фигуру. Вот в шпиллере есть еще вот такая штука. То есть вот он ходуном ходит. И я заправил вот здесь штифт вылезший. Но это не помогает. То есть это надо выкидывать, похоже. А гуляет уже в самом теле. Вот этой деревяшки. Похоже. Да. Я сейчас просто заменю этот элемент и все. Поменял, установил все как положено. Теперь шпиллера друг от дружку разведены. Стук этот ушел, но появилась такая вещь, что вот он молоточек, он теперь не в линии. Просто потому, что до этого шпиллер люфт делался на кривой шпиллера. Сейчас расстояние это все немножко поменялось. Я поправлю. Исправляется это вот подкручивание вот этого пилота. В данном случае он крутится не так легко и не так туго. Это хорошо. Так, одной рукой неудобно совсем. Так. Вот теперь все ровненько.